Где твой телефон? Я не пользуюсь телефоном, почти год уже не пользуюсь. Я использую его только для тестирования Telegram, потому что у нас постоянно выходят обновления продукта. Мне нужно тестировать его как минимум 2 раза в неделю, но в остальном я не пользуюсь телефоном. Ты смотришь на мир с очень информированной позиции, возможно, одной из самых информированных в мире, и при этом у тебя нет телефона. Почему? Я не пользуюсь телефоном и не ношу его с собой, потому что считаю его крайне отвлекающим. Кроме того, он может вредить моей приватности. Я не думаю, что это необходимое устройство для меня. Когда мне нужно сосредоточиться, я предпочитаю использовать ноутбук или iPad. Я не хочу просто открыть телефон и пропасть там, потребляя короткий контент. При всем том, что ты знаешь, ты не пользуешься телефоном. Думаю, люди сами могут сделать из этого выводы.